Доброе утро, мои подписчики. И вот наступила зима. Первый день. Вчера вечером, 29 октября, выпал снежок. И прям как бы я ехала вот за город, снег прям был слишком такой прям как ураган такой, буран такой, прям ничего не было видно. Вот сегодня утром встали и смотрим, вот такое вот красотища. Ну, правда, всего сантиметра. Снег всего сантиметра 2. Я думаю, что он еще разлетится, растает, потому что обещают завтра 7 плюс 7. Вот теперь можно снимать следы птичек, которые будут появляться у меня на участке. И следы животных. Снег так хрустит. На крыше снег, но с той стороны уже все, снег скатился, снега нет. На солнечной, это северная сторона. Курочки мои кудахчат, хотят, чтобы я их выпустила. Посмотрю, наверное, выпущу на несколько минут. Слышите, поют они. Приехали на денек, но может мы еще останемся, потому что мне хочется подышать свежим воздухом, такой изморосью. Ну что, мои хорошие, выпустить вас? Выпустить вас? Наверное, я вас выпущу на 5 минут. В протоке такой лед. Ну, и сверху маленький, небольшой такой. И так интересно, вот эта вот площадка в снегу, а вот это вот нет. Так интересно, да? Там снежная, здесь нет. Сейчас посмотрим в заливе, лед появился или нет. Курочки кричат, чтобы их выпустила. Никто не ходил. Я первая.
вода какая-то такая мутноватая. А нет, здесь в протоке лед, а здесь в заливе в самом вода не замерзшая. Такая рябит. Нет, в самом заливе вода не замерзшая, рябь такая. И вода такая какая-то серая какая-то серая. Рыбаков ни одного не вижу. Ни одного рыбака. А здесь поле. Без травы, поэтому снег видно, на котором будет строить дачи. В заливе как бы небольшое течение, поэтому вода еще не замерзшая. Ночью где-то было -4, что ли, градуса.